Можно ли повредить микробиом кожи? Ну, достаточно легко повредить разными агрессивными средствами. И вот я помню, в 90-е годы у метро раздавали мыло с триклозаном. Это было достаточно агрессивное мыло. И буквально через неделю-другую в наш салон потянулись девушки с обострением акне. Это происходило из-за того, что бесплатный подарок, такая удивительная вещь. Умывали лицо этим мыльцем, уничтожали собственный микробиом, а он как раз и является одним из главных факторов защиты от размножения патогенных бактерий. Именно наши бактерии, они способны уничтожить чужаков. А чем вы им помогали? Ну а дальше начинается восстановление кожи, восстановление водно-защитного слоя, ну и, конечно, убрать это мыло из ухода, конечно же, да.